7 ноября 2022 года. Такой лес. 9 часов утра. Так сказать, вырвался посмотреть, что есть в лесу. В общем-то, бессмысленная и беспощадная акция. Потому что было, в принципе-то, 0 всю неделю. И вроде бы грибы отошли. Пошел исключительно потому, что в всяких группах выкладывают чуть ли не белые, там, десятками, двадцатками, которые торчат из-под снега. И все их собирают дружно. Надеюсь, может, какие-то хотя бы есть опята, еще что-то такое. В основном вышел, конечно, протестировать GoPro, которую купил только что, бэушно. Но, в общем, хотя бы из дома отпустили. Дети отпустили погулять. В общем, не только детям нужно гулять. Попробую что-то найти. Не знаю, никаких гарантий вообще нет. Идет дождь. Погода абсолютно несъемная. Такое чувство, что просто сумерки, хотя 9 часов. Такое чувство, что сейчас зайдет солнце и будет полнейшая темнота. Туманище, ничего не видно. Совершенно нелетная погода, но попробуем найти грибы. Что получится, то получится. Первый экспонат нашего леса. Ну, собственно, ожидаемый по такой погоде. Вот по такой. Это зимние опята, фламулины. Вот они, бархатисто-ножковые, по-моему, они называются. То есть с темной ножкой. Ну, их и следовало ожидать. То есть это абсолютно зимний гриб, зимняя погода, в этом плане все нормально. В принципе-то это абсолютно съедобный гриб. Даже, более того, очень вкусный съедобный гриб. Вот они, их даже кто-то съел уже. Кто-то уже посрезал. Это говорит о том, что, в общем-то, не я один такой умный. И собираю эти грибы по зиме, по осени. Ну, хотя бы фламулины есть. Поскольку в лес я еще не вошел, это, видите, железнодорожное полотно. Это еще подступы, так сказать. Это, возможно, в лесу их действительно будет очень много. Если будет очень много, их надо будет, конечно, брать. Потому что это топенка осеннего, скажем, это ничем не отличается. Не по классу съедобности, не по вообще, не по вкусовым историям каким-то. То есть это тоже колечко. Все то же самое. Никакая не поганка. Если будет очень много, надо будет, конечно, собирать. Посмотрим, что будет в итоге. Пока идем вдоль путей. Иду, точнее. Пока иду вдоль путей. Смысла заходить в какие-то ближние места никакого нет. Потому что, как известно, грибница чем позже, тем она глубже плодоносит, глубже в лесу. То есть, если когда этот слой только начинался, в начале сентября, наверное, ну, в этом году все только осенью. То есть, когда это был сентябрь, грибы росли, их вообще не было в лесу, совсем не было в глубоком лесу. Они росли только прямо на опушках. То есть, вот 200, 300, 400 метров от первого городского здания, и вот там прям шли белые. То есть, дальше ты уходишь километр-два, и там пустотища абсолютная, даже нет смысла. Я уходили мы с друзьями очень далеко. Просто там ничего нет. Это чисто спортивное занятие было. Соответственно, ситуация изменялась. Последний раз, когда мы были недели 2 назад, первые грибы начинаются там километра за 1,5, за 2. То есть это вот чисто книжная история о плодоношении, вот таком вот поэтапном. Вот в этом году она прямо идеально проиллюстрирована самим лесом. Действительно, чем дальше уходишь, когда уже кончилось на опушке, появляются, вот, кстати, мухоморчики. И даже вот такой малюсенький мухоморчик какой-то. А, это вообще ягода.
Ну, мухоморы живы, может быть что-то еще живо. Может быть живы еще какие-нибудь польские хотя бы что ли. Вот, но здесь смысла нет углубляться, это слишком близко. Наверное, слишком близко. Вот такой вот сосновый молодой лесок. Почему-то очень много здесь вот таких вот непонятных поганочек. Интересно, что это за поганочки, может кто-то знает. Непонятные. Их тут прямо очень-очень много, и везде прям так спрятались. Точнее в листве. Вот они вот прямо здесь по всему вот этому пролеску такому. Здесь было очень много на их месте сыроежек где-то месяц назад. Вот такими же вот большими пачками, стаями такими же. Вот, а сейчас вот такие вот поганки. Вот они прямо целые такие большие семейки. Интересно, что это за поганочки. Может под елками посмотреть, может быть под елками что-то есть интересное. Такие вот интересные корчи. Когда по таким лазишь в такую погоду, вообще ощущение, что уже ночь, хотя только еще совсем утро. Кстати, интересно, что в этой локации еще есть и лиственница, потому что здесь была посадка лиственницы. Недалеко он там. Поэтому она везде молоть распространилась. Вот тоже какие-то непонятные это поганочки, наверное, под лиственницей. Ну, опад такой красивый, конечно, получается от нее. Не знаю, что здесь можно найти. Наверное, ничего. Все какие-то разные поганочки просто. Это поход только для... Пока только для миколога какого-то. Это что-то похоже, кстати, на опенка. Вот опять серые грибочки. Их очень много. Просто очень много. Десятки, наверное, килограмм вот этих вот малюсеньких сереньких поганок. Они везде. Просто везде. Вот они. Вот они, их очень-очень тут прям так. Вот они там везде. Такие. Еще вот такие. Тоже. И вот это похоже уже какой-то что-то полезное для родины. Действительно, чем дальше в лес, да, ежовик, причем очень хороший ежовик.
такие вот ворсинки. Причем он даже не промоченный, такой хороший. Вот, да. Еще раз подтверждается эта гипотеза, что, точнее, уже теория, что только далеко в лесу, уже чем дальше в лес по осени, тем больше возможностей. Потому что ничего похожего не было. Одни поганки. А вот это даже масленок какой-то бывший в употреблении, можно сказать. Он уже, да, он уже совсем простуженный. Но он, в принципе, даже без червей. Но какое у нас сейчас тысячелетие, это там 7 ноября. Масленок 7 ноября, это круто. Да, даже в таком ужасающем состоянии вообще. Но 7 числа. Удивительно, конечно. Ну вот, наконец-то я добрался до, собственно, главной надежды, что найти там особо супер много белых. Это как-то довольно странно. Ну, серьезно надеяться, по крайней мере. Надеяться-то нужно всегда. Но вот основная надежда этого похода, это вот они, осенние строчки. На мой взгляд, очень вкусный гриб. Ем вот 3-й год. Намного вкуснее весенних. Очень классная вещь. Тем более конкурентов на него мало. Люди его не особо распробовали, тем более его надо обязательно отваривать. Пойдем, потому что метилгидрозин тот самый содержится, который обязательно нужно вываривать, иначе это будет немножко ядовитый гриб, если его просто пожарить. Но после отварки он абсолютно безвреден, там была куча экспериментов уже над ним сделано, то есть это съедобный гриб. Вот, очень вкусный. И вот он как раз чистый ноябрь. И уж если он есть, то он есть. Вот, собственно, за ним-то в основном-то я и шел. Потому что, в общем-то, уже даже не только я, а все остальные со мной проживающие к нему привыкли. Вот они пошли. Вот так. Это, в принципе, сапротроф. То есть питается он деревьями, как опенок. Даже бывает червивым. Поэтому, соответственно, вот подгнивающие деревья, валежник в ноябре, это самое то для него. Он даже в песке, в глине, видите, он практически в глине растет. То есть он крайне неприхотливый. Но я бы не сказал, что это, так сказать, на безрыбье и рак рыба. То есть он, в принципе-то, действительно так и работает. Что он уже на безрыбье какие-то или серно-желтые опята, то ли что это вообще такое непонятное что. Вот. Но по вкусовым характеристикам я бы не сказал, что он на безрыбье. Я бы его выбрал даже при наличии других каких-то более привычных грибов. Это действительно хорошая еда. И видите, если он уже есть, то, скорее всего, если он заразил какое-то дерево, то плодовых тел будет не одно. Это очень удобно. Достаточно удобно его собирать. Что всем настоятельно рекомендую. Хотя, в принципе, грибы каждый любит свои. Это что такое? Какой-то опенок непонятный. Большие какие-то. И тут, наверное, есть эти серно-желтые. Особо не разбираюсь. В опятах плохо разбираюсь. Но, скорее всего, если кто-то знающий посмотрит, увидит, наверное, это и есть серно-желтый опенок. Видимо, когда-то была юбочка здесь. Потому что вот эта шершавая поверхность. Скорее всего, все-таки опенок, а не паутинник там какой-нибудь. Вот, но я в основном пришел за строчками. Сейчас буду дальше их тут смотреть.
Что здесь? Есть ли тут что-нибудь еще? Ну, здесь колея. Ну, наверное, все. Наверное, вот это. А, нет, не все. Это еще не все. Это только начало. Вот они. Вот они. Такие в листве. Вот. И как одно полено, и вот тебе, пожалуйста. Одна грибница. Ну, как опенок, то есть он заражает. Мицелием у него, кстати, мицелий очень толстый. Прям вот эти нити. Не толще, чем у опенка. Прям такие. Не то чтобы надо вглядываться, чтобы их видеть. Они прям вот толстенные. Особенно если трухлявая древесина какая. Ну да. Вот оно все. Вот оно все дальше. Ну, он достаточно хорошо маскируется, конечно. Даже лед прямо. Прямо лед не растаял еще. Прямо вот очень похож на листья, да? Вот так смотришь. Вот, уставший уже какой-то совсем. Уже обледеневший. Ну, их все равно нужно отваривать. Они особо хрустящими-то и не должны быть. Но вот тем не менее, опята там совсем что-то неплохо. Особенно хорошо их готовить с чесноком. Когда они уже отварились, их жарить уже с чесноком самое то. Очень получается вкусная вещь. Когда действительно сверху смотришь, они малозаметные. Вот я только что прошел здесь, на предыдущей, так сказать, минуте. Они вот были прямо под ногами. Почти на них наступил, можно сказать. То есть они прямо очень подходят под цвет. Это вот листвы ноябрьской. Да еще тут что-то было. Ты даже особо-то не отличишь. Но если присматриваться уже, в принципе, достаточно найти один вот хорошо выделяющийся гриб. И дальше просто замереть. И включить ведьмачье чутье, сконцентрироваться. И на том месте, где ничего не было видно, секунд через так 15 начнет появляться внезапно. Урожай начнет проявляться. Блин, вот только что я его прошел. Вот здесь такая семейка, и вот он прям вот вдоль, вот так вот, раз, и тут еще. Хотя я только что вот вроде бы все с него собрал, с этого же самого, вот с этого вот длинного полена. Вроде все срезал. Точнее, сначала отломал, потом срезал. Но нет. Ну, там что такое? Вот, ну и среди вот этого вот царства. Вот последний из магикян. Последний из магикян. И вот мухоморчик виднеется. Вот они вырастают. И прямо на земле вот так. В листве. Ну, опятам в массе уже, конечно, конец. То есть вот опята были, им уже совсем плохо. Вот я
В принципе, перевожусь чисто в походное положение. Дойти до дома. Хотя, в принципе, еще где-то километр, наверное, леса придется пройти. Но я уже не буду ни на что отвлекаться, если только вдруг прямо на дороге прямо будет что-то необычное. В общем-то, не могу сказать, что прямо очень успешное такое супер предприятие. Но оно не предполагало быть супер успешным. С другой стороны, 2 часа не так-то много, учитывая, что задача была дойти как можно глубже. И потому что в том, так сказать, во всех близ лежащих районах нет вообще ничего. Сейчас посмотри шагомер, сколько я. Да, но вот учитывая, что я кроме леса нигде не ходил, то вот за 2 часа 10 тысяч шагов достаточно быстро получается. Сейчас 11:20, я выхожу, вот, и в 9 я подходил к лесу, причем не в большой лес, а в принципе подходил к последнему жилому дому, так скажем. То есть, в принципе, если бы я задержался, скажем, часов до 3, до 4, у меня урожай был бы не один стандартный такой пакет в рюкзаке. Но у меня, в принципе, рюкзак достаточно набит. То есть, я думаю, что килограмма 3. Вот. У меня точно есть. Может, больше. Ну, по объему, то есть, пакет килограмм 5. Ну, по объему, в смысле, не по привычному объему продуктов килограмм 5-6. Грибы же, они достаточно легкие. Наверное, килограмма 3. Для такого быстрого марш-броска, считаю, это вполне нормально. Еще и 11 числа. Если было бы время, то было бы, конечно, замечательно. Можно было бы очень много набрать. Так что все еще возможно. Даже маслята возможно. Может быть, и были и белые просто. Может быть, я еще встречу этого белого. Бог его знает. Просто я сразу шел на валежник, чтобы посмотреть каких-нибудь вот опят. Ну, то, что наиболее вероятно, потому что тратить время на поиски просто нет времени. Так что лес, в принципе, еще пригоден. Но те опята, которые я видел осенние, они, конечно, в упадочном очень состоянии. В прямом, причем, в смысле слова, упадочном. Здесь уже снег. Уже прям он даже не тает. Он прям вот лежит в лесу. Такие вот снеголед с рябинкой. Он даже не особо тает. Лес уже холодно, конечно. Холодно для обычных грибов. Массово уже, конечно, холодно. Но еще можно попробовать. Может быть, еще даже на следующей неделе. Сейчас договорились, что, наверное, еще в следующую неделю попробуем куда-то выехать даже компанией. Все еще возможно. В этом году, конечно, очень поздний урожай. Пока еще лес не отпускает. Смотрите, это не ясыть или филин. Смотрите, вон он огромный. Вот он. Думаю, вот не зря же я все-таки пошел сегодня. Вряд ли, конечно, получится его догнать. Можно было попробовать достать свою Соньку огромную. Пытаться его заснять на Соньку. Но, в принципе, много ли фотографий филинов в дикой природе? Мало ли, точнее. Вот так вот заснять встречу. Он вылетел прямо на меня. Еще пока я доставал GoPro-шку, то тоже еще пришлось за ним немножко. Хорошо, что он посидел все-таки на этой елке. На чем там сидел. Потому что встретились-то мы на поле. Он прямо надо мной пролетел над головой. Ну, буквально вот уже я выхожу из леса. Если бы камера была на мне, это было бы, наверное,
Была бы, наверное, очень включена была бы, наверное, очень хорошее видео. Потому что он прямо над головой пролетел, он фактически сделал на меня заход. Как будто я заяц, а не человек. Очень близко прошел. Вот здесь, ну вот уже опушка, да, вот он, соответственно, вот так вот вдоль опушки. Огромные птицы, конечно, просто фантастически красивые. И вот это небо такое серое, как раз под цвет оперения фактически. Очень антуражно получился.